Дорогие друзья, сегодня мы хотел показать один видеоурок, который часто я вижу на форумах, на сайтах. Его задают по поводу Mozilla Firefox. И дело в том, что у некоторых исчезает вот вот эта вот верхняя панелька. И они не знают, как ее восстановить обратно. Это все делается буквально два клика. Итак, нажимаем правая кнопка мыши. Панель закладок. Хоп, она у нас исчезла. Чтобы ее обратно восстановить, как в вашем случае, вы не знаете, как ее восстановить, то же, то же самое нажимаем правой кнопкой мыши в панель закладок. Вот она появилась. Еще мы можем делать нажимать вид, панель инструментов, панель закладок. Исчезла вид, панель инструментов, панель закладок. Вот она появилась. Вот, в принципе, то, что я вам хотел показать в этом видеоуроке. Всего хорошего, до свидания, с вами был Криэта Скринкаст.